По данным Центробанка, в крае растет доля закредитованных. Это те люди, которые тянут на себе несколько кредитов и микрозаймов или тратят большую часть доходов на выплаты. Каждый второй житель края сегодня имеет 7 и более кредитов. Закредитованность присуща в первую очередь самым обычным гражданам с доходом ниже среднего. Данная категория граждан не имеет собственности какого-либо ликвидного имущества, помимо единственного жилья, на которое не может быть обращено взыскание по исполнительным документам. 1 июля в стране вступят в силу поправки в закон о банкротстве. Ключевая из них разрешит признавать банкротами физических лиц со всеми вытекающими последствиями и шансом для сотен и тысяч кредитных рабов начать жизнь с чистого листа. Пока поправки ждут своего часа, барнаульцы стали обращаться к юристам за так называемым сопровождением процедуры банкротства. Сопровождение процедуры банкротства физического лица – трудоемкий и длительный процесс. А помимо самого должника и его представителя, законом предусмотрено участие в деле финансового управляющего, а это дополнительные расходы. Поэтому стоимость данной услуги дешевой не будет. Однако юристы, в отличие от банков, готовы войти в положение, оценив возможности обратившихся, как правило, они предлагают им абонентскую оплату своих услуг. Такой ход позволяет накопить на сопровождение банкротства еще до вступления закона в силу. Алексей Янкин Александр Антропов информационный канал город.